Чем Румыния больше похожа на Украину, чем на Западную Европу? Первое, это в ресторанах можно поесть в любое время. Тут, допустим, во Франции, Португалии, Испании рестораны открываются обычно только на ужин в 7 вечера. Но могут еще на обед открыться с 12 до 15, а так все. Здесь, пожалуйста, до минус пол 12 сесть поесть. Во-вторых, ну, культура как таковых завтраков, допустим, в Италии вообще завтраком считается кофе и сигарета. В Испании, блин, что-то из теста какой-нибудь. Хлеб с помидорами. Ну, короче, нет у них завтрака в нашем понимании. Там, омлет, там что-то такое. Потом отношение к пешеходам. То есть тут нет велосипедистов. Ну, он первого такого сейчас увидел. Вот, нет велосипедистов и пешеходов не уважают. То есть считается, что машина это круто. Пешеход лох Ну, что еще э, Ну, тут, ну, да, женщины С нарощенными ресницами Чаще встречаются, чем В остальной Европе, ну, реже, конечно, чем В Украине Ну, это пока из -за... Ну, и, конечно Огромное количество машин вот В Испании, допустим, что-то нету Я вчера даже в пробку попал Уже столет в пробках стоял. А вообще, конечно Румыния другая, вот одна из центральных площадей. Короче, ничего не ожидал от Румынии. Тут прикольно. А автобусные билеты из Украины в Румынию на сайте Рубикон.